Белорусский мужчина приходит на свет у комариных укусах, и тому доброведа, где больше болотов, там больше родимы. Белорусский мужчина умеет опынуться у такой бахни, что оттуль ни холера не вытихнешь, але белорусский мужчина тягнет. Белорусский мужчина выдатно ведает 10 бульбяных стравов и 110 отмазок не чистить бульбы, бо мае шмат іншых справаў. Белорусский мужчина живе в самом центре Европы, коли верить мапе. У гэтым центре стоит канапа. И белорусский мужчина лежит на канапе. Его дед перажил колгасы мелиорации, его батька кризис среднего века и гиперинфляцию, его дом перажил ремонт, его кот перажил кастрацию. И он говорит, что может быть горы. Камон, чик-чирик, и мая рацию. Белорусский мужчина привозит машину за мяжи и другую половину життя. Счастливо себе с ее гаражи. Белорусский мужчина футбольный, хоккейный, биатлонный, теннисный фанат. Коли рафтом забьют мазилы, шматпатерный дом потрясает в пекельные силы. Белорусский мужчина не чул про политкорректность николи. И тому жартует так смешно, что лепей не слухать без алкоголя. Кожный третий пьет пиво, другий каждый третий горелку, а третий разумеет, горелка без пива, что товарищи? Женки на вечер. Его дед пережил колгасы миллиарды, его батька кризис среднего века и гиперинфляции, его дом пережил рамон, его кот пережил рацию. И он говорит, что может быть горой и мая раз. Камон, чик-чирик, чик-чирик. Круто, это круто! Камон, чик-чирик-чик-чик! Белорусский мужчина! Подай женщине руку и набудет кветок, и одной пообяцая не раскидывать по доме шкарпета. Белорусский мужчина аматор проводит выходные дома. Часом выйди на 10 хвилин, вертается в ночи, где был неведомо. Засынаю так соуцы, что едет домой, прочинается у незнаемым трамвае. И никому не ясно, за что его жонка трывает. Выбачаю футбол, хоккей, биатлон, теннис, что там у нас. Гараж и кухань, белорусский мужчина. Фонари, да, засвечись. Чистый объект кахання!